Мне кажется, в защите мы готовились с ним, тщательно разбирали защиту их нападения, и в защите, мне кажется, не справились в основном. В то, что запланировали себе, много чего мы не сделали. Много было ошибок, легких очков допустили, много, они забили. Мне кажется, ну игра была сама такая тяжелая, может быть, красивая, но показали характер, как бы, дожали в конце игры. Где-то, мне кажется, забились на индивидуальные действия. Так, ну так, мы будем решать ошибки свои. Кубковое у мы как бы с таких двух половин, да, не двух матчей, двух половин. С сегодняшнего выиграли минимально попереду игра в Днепре. Твое бачение этого поединка другого Важливо. Ну, как бы матч важный, но у нас сейчас будут еще тяжелые два выезда, Кривой и Николаев, и мысли как-то дальше сами не идут. Уже думаю о Кривом и Николаев. Так что пока не знаю. Ну, для хорошей, наверное, увлекательной игры для зрителей была, все решалось в концовке игры. Ни одна команда не хотела уступать. Игра интересная для зрителя. Что касается нас, нам по ходу игры пришлось менять план на игру. То, что мы планировали, никак не работало. И для меня сегодняшняя игра оказалась сюрпризом, что наши маленькие игроки могут лучше защищаться под кольцом с большими игроками Черкас, чем наши же большие игроки. То есть Почему так получается? Я, я, для меня сюрприз, новость. И как-то все получилось наоборот. Да, у Черкас есть преимущество под кольцом, но именно с этим преимуществом справились наши защитники. Есть, вторые, первые, третьи номера. Вот, Мы остановили, остановили больших игроков Черкас под, под нашим кольцом. Да, туда несколько раз зашел Александр Коченко. Затем нам пришлось менять защиту и, в принципе, выровнять, выровнять игру. А что для вашей команды Кубок Украины? То есть это приоритетный турнир, либо это турнир. Ну я бы так не разделял Кубок от чемпионата. Нам важна каждая игра, нам нужна каждая победа. И каждую игру мы хотим выиграть, и будь то чемпионат или кубок, для нас разницы нет. Да, мы хотим и Кубок выиграть, и мы хотим и чемпионат выиграть. То есть для нас не принципиально какая-то игра, какой, какой трофей разыгрывается. Мы хотим только победы. Игра была сегодня хорошая, да, сегодня пришло много зрителей, хочется сказать спасибо им за это, то, что пришли, поддержали нас, это мы ощущали. Проиграли очко обидно, играли всю игру хорошо, но проиграли, наверное, на своих ошибках, несколько было глупых ошибок, и в третьей четверти свой подбор проиграли, когда мы там боролись чуть-чуть, там они подобрали, забили, догнали нас, и вот здесь началась, получается, такая же нервозность. Очко туда, очко сюда, и вот в концовке я думал, что бросал три, оказывается два, но проиграли. Ничего страшного, это кубок, и он состоит из двух игр. Будем все делать, чтобы там выиграть два очка. Первое, хочется сказать спасибо болельщикам за то, что создали такой фон, который не позволял опускать ему несмотря на какую-то проблему в концовке. Вот хочется сказать спасибо игрокам за то, что Сегодня действительно играли на нужных, на правильных эмоциях, что и помогало нам сегодня играть. И за то, что до конца верили в то, что мы, то, что мы делаем, мы даже, да, там проигрывая 8 очков, за несколько минут буквально отыграли, это еще имели шанс, как минимум, сыграть этот матч мячем. Вот. Что касается игры и причин поражения, я думаю, что тут есть причины, которые есть на бумаге, и есть причины, которых на бумаге нет. Первый момент, то что на бумаге мы пропустили 36 очков, которые зависели на 100% от нас. Это 19 очков после наших потерь и 17 очков после подбора на нашем щите. 36 очков, на которые не влияли ни судьи, ни противники, ни кто, кроме нас самих, кроме игроков, которые находились на площадке. Вот это вот, уберите 36 очков и посмотрите на результат. И второй момент, которого на бумаге нет, это эмоции. Не справились с эмоциями вот в тот момент, когда, и при том, знаете, эти эмоции захлебнули, когда наоборот мы повели в счете, и действительно игра была, скажем так, в наших руках, и там где-то несколько раз проиграли подбор, несколько раз получили фолы, и, и вот тут вот эмоции захлебнули. Вот. Поэтому я думаю, что сделав правильные выводы, в Днепропетровске у нас в любом случае будет шанс. Первая половина этого матча закончилась. Теперь вторая Днепропетровска 5 февраля. Постараемся, постараемся одержать победу с нужной разницей. Ну, с этой командой вы два матча уже играли, потом играли один дома, один на выезде. Вот дома сыграли а, адекватный поединок. На выезде очень много проиграли. Не боитесь, если вот, вот опять повторить то же самое. Ну, я думаю, что на выезде опять-таки там были и причины, почему мы так сыграли Во-первых, Днепропетровск супер сыграл дома. Тут, тут честь им хвала домашний поединок они отыграли просто отлично. Но были моменты, которые влияли на нас. Во-первых, мы за день до этого сыграли очень сложный, очень важный для нас в турнирной таблице поединок с Запорожьем. Там оставили очень много эмоций и оставили сил. Тут нужно сказать, что после того, как мы вернулись из Днепропетровска, пол команды просто слегло с гриппом. То есть эти ребята уже там были не в лучшем состоянии, и многие из них выходили на площадку уже э, приболевшие. Как бы я... Понятно, в Днепропетровске всегда было, есть и будет играть тяжело любой команде. Вот. Вы спрашиваете, не боимся ли мы? Нет, не боимся. Не боимся играть ни с одной командой этого чемпионата, ни дома, ни на выезде. Мы верим э, в том, что мы не показываем весь потенциал, свой, который у нас есть, и вот исключив вот эти ошибки, о которых мы сказали, даже не надо ничего добавлять в игру, просто убрать ошибки, мы будем обыгрывать эти